Всем привет! Вы на канале Watchboxes. Сегодня у нас подборка G-Shock в корпусе 5600. Подписчики моего канала знают, что у меня самого такие часы. Обзор на них я делал и рекомендую посмотреть. Я считаю, это по-настоящему легендарные часы. Первые G-Shock появились в 1983 году. Первая модель называлась DV5000, и с тех пор корпус модели изменился лишь незначительно. И вот почти 40 лет Casio выпускает эти часы, лишь добавляя в них функционал и интересные расцветки. Кстати, часы очень живучие. Если вас не впечатляют мои десятилетние летние G-Shock, то можно посмотреть, как на разных площадках люди продают свои самые первые G-Shock из 1983 года. Начнем мы с этой самой простой модели. Насколько я помню, это самая недорогая модель вообще из коллекции э, шоков. Стоимость ее чуть меньше э, 100 долларов. Присутствует стандартный функционал, календарь, подсветка, будильники, таймер, секундомер. И все, в принципе. Далее идет вот такая модель с черным циферблатом, с черным корпусом. По функционалу часы ничем не отличаются. Но стоит дороже, уже 125 долларов. Рассмотрим следующие часы. Так. Плотно тут сидят. Так. Особо внимательные зрители должны были увидеть, что корпус этой модели немного отличается от предыдущей. То есть мы видим незначительные

Это модель уже GV5610. Кроме этого, часы сильно отличаются функционалом. Прежде всего, тут есть уже солнечная батарейка. А также есть мультибенд 6, то есть прием радиосигнала. Часы автоматически синхронизируются и показывают точное время. В нижней части циферблата есть индикатор Заряда э, батареи. Есть функция мирового времени. Будильники, секундомер, таймер. Ну и календарь. Цена таких часов 180 долларов. Следующие часы снова в корпусе 56.00 часах глянцевый корпус и ремешок. Ремешок с такой текстурой паутинки. В модели присутствуют все те функции, что и в 5610. Солнечная батарейка, мультибенд 6. Но Тут добавляется датчик приливов и отливов в верхней части циферблата, а также отображение данных о Луне в верхней правой части циферблата. Приливы и отливы мы можем смотреть по времени. Так, то есть видим, что самая высокая волна в 18.00. Также функция мирового времени, будильники, секундомер, таймер. Стоимость 215 долларов. Ну и завершает наш парад. Вот такие модельки король G-Shock. Модель GX56. Я взял две одинаковые модели. Отличаются они только цветом. Часы довольно-таки большие. Размер корпуса у них 53,3 мм на 49,2 мм толщина 14.5 есть солнечная батарея мат-резист это одна из фишек часов корпус не пропускает даже самые мелкие частицы грязи пыли песка по функционалу у нас тут есть календарь мировое время будильник, секундомер, таймер. Это самые дорогие часы в этой подборке. 220 долларов. Вне зависимости от цвета. Я все необходимые ссылки оставляю в описании. Стоит также упомянуть, что это далеко не все вариации этого корпуса. Напишите вы в комментариях, какие часы вам понравились больше всего. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить новые видео. И огромное спасибо за просмотр этого видео. До новых встреч!